камера. Ограничение 60. Значит, достали подшипник, который прошел всего 3000 километров. В предыдущем ролике я снимал видео перед его установкой. Он был в красной коробочке и написано было, что оригинал. Вот так он выглядит. Если его крутить сейчас попробую покручу. Ну, вроде так крутится плотно, но он, чувствуется все равно какие-то там, то, что ему что-то мешает. Из-за этого он и гудит. Или какая-то подделка. Хотя запрессовывали его по всем правилам, по краю подшипника. Странно, почему он вышел из строя. Скорее всего, подделка какая-то. Ну, будем сейчас на новом подшипнике кататься, смотреть, что будет дальше. Ну вот теперь совсем другое дело.